Здравствуйте всем, кто есть на стриме сейчас, или тем, кто в записи этот стрим когда-то будет смотреть. Приветствую, приятного просмотра вам всем. Мы сегодня заканчиваем Человека-паука, основную кампанию, по крайней мере. Сегодня финал будет, очередные титры, все дела. Прохождение кампании слева внизу. На данный момент у нас, как мы видим, 77 уже процентов. Это значит, что сегодня 100% будут титры, финал. Тут без вариантов. А насчет, кстати, не сюжетки, насчет выполнения всяких еще исследований, которые я после прошлого стрима не делал никаких, к сожалению или к счастью. Тут вроде как остались только вот обычные преступления, вот слева внизу, которых полным-полно, их я точно все собирать не собираюсь. И еще вот всякие вот такие вот блокпосты и лагеря вот эти вот. Насчет этого я еще пока не знаю, стоит ли мне вот это все зачищать или нет. Даже если я и захочу это все зачищать, то это уже придется делать сегодня на стриме, что ли. Поэтому я не уверен, потому что вне стрима уже просто некогда мне будет все это делать. Только сейчас и сегодня все. Привет, Кирилл. Это я Кирилл, просто никнейм поменял. Мне кажется, я уже видел этот никнейм, Карлик. Вроде на какой-то из прошлых стримов заходил. Это тоже ты был? Я вроде помню, что был какой-то Карлик. Но привет, Кирилл. Хорошо, буду знать, что это ты. Здорово всем. Здорово, Хагун. Надеюсь, правильно назвал. Если нет, поправь меня. Наверное, не помню. Ну, тогда не важно. Нужно заняться Скорпионом. Может, кто-то другой. Я еще не видел тетю Мэй после пожара. Пожалуй, забегу в пир. Так, продолжаем с того же самого момента. Опять-таки. Ни стрима я ничего не делал, никуда не шел. Сюжетка у нас сразу же. Внимание, правильно. беглые заключенные перемещаются на... Правильно? Ну тогда хорошо, приятно. Приятно, что не ошибился. Так вот, сюжетка у нас сразу есть куда идти, короче. Так что ждать не придется. А то я уже думал, сейчас опять будем бегать какой-то фигней заниматься и ждать, пока сюжетка обновится у нас. Немедленно выезжайте в Челси, прием. Так, ну для разогрева все-таки ладно, вот это одно преступление, вот это У тебя все хорошо? Да, я просто... поможем. Давно не виделись. Будет сложно драться с нами со всеми. Ты решил умереть? Я помогу тебе с этим. Может, один выстрел? Назад! Берегись! Может, нам Всё. открыть тюремные курсы вождения? Будем считать, что немножко размялись, разогрелись. Теперь можно и на сюжетку отправляться. А что, планы поменялись? Ты же хотел стрим 10-го провести? Я 10-го? Не было у меня таких планов вроде. Может, ты путаешь меня с кем-то? Вроде я даже в мыслях не было ничего такого, чтобы 10-го что-то там делать. Странно. Ты мне нравишься, и я подпишусь. Ой, это ты только что подписался. Я слышал, оповещение было. В любом случае, спасибо тогда. Раз решил подписаться. Ты у нас новенький, я так понимаю, раз подписался. Как наткнулся на меня, рассказывай давай. Просто в рекомендации что-то попало или конкретно, может, Человека-паука искал, мало ли. И приятно, что понравился.
Я, раз уж решил подписаться. Приятно. Ну, было написано, что 10-го будет стрим про Человека-паука. 10 числа? Не знаю. Может, я в этом... в анонсе что-то не так указал. Может, я случайно указал не то число. Это возможно. Но вроде как мне казалось, что я все нормально там поставил. Хотя, может, баг какой-то. Неважно, короче. В любом случае, стрим сегодня. Финал сегодня. Об обстановке в Челси. Бронепатруль выехал. При обнаружении паука сообщим. Ой, ну раз на пути еще одно преступление, ну я не могу от этого отказаться. Привет, МД. Ты мне звонила? Блин, NJ очень вовремя. Давайте все на выход. Так, не бей воздух. Так, еще кто-то? Нет, все. Я же еще вот эти преступления хочу по пути немножко поделать, если будет возможность, еще потому, что у меня вот в гаджетах для улучшения остались как раз вот эти жетоны преступлений. Которые жетоны эти даются как раз за вот эти вот преступления. Всех остальных жетонов вот у меня снизу слева на панельке вот там показываются все жетоны. Всех остальных жетонов у меня уже полным-полно. Вот только этих с преступлений маловато, и для улучшения мне только их не хватает. Поэтому я по пути немножко хотел бы их еще пособирать, если такая возможность будет, конечно. Опять у меня ракеты там летят. Остановитесь! Кто там такое говорит? Привет, МД. У тебя все хорошо? Да, я просматриваю записи Аскорпа. Слушай, это совершенно не в тему, но... Помнишь, как мы ездили на Стейтен-Айленд с Гарри? Чтобы найти лучшую пиццу в городе? Как такое забыть? Колесили 10 часов ради подгоревших тостов с холодным сыром. Что-то в этих Да. старых папках Аскорп напомнило мне о тех днях. Гарри был так доволен поездкой на пароме. В те времена все было гораздо проще. Никакой работы, никаких суперзлодеев. Мы могли потратить целый день на поиски Никаких дрянной пиццы, вирусов. если захотелось. А сейчас, кажется, если мы вздремнем, мир сразу развалится. Это точно. Но то, что мы делаем, пытаясь не дать миру развалиться, это ради того, чтобы другие ребята могли безмятежно исследовать бистро на Стейтен-Айленде. Круг жизни. Круг дрянной пиццы. Да, ты прав. Отличная точка зрения. Спасибо, Пит. Текс. Да, в реке. В рекомендациях, да? А что именно в рекомендации попало? Дай угадаю, какой-то шортс, Контроль. Как дела на Юнион-сквер? а точнее не какой-то, Развернут. Обстановка в норме. а кое-какой определенный. Это моя догадка. Может быть и по-другому, конечно. Может быть. Ну да, короче, ну неважно. Стрим сегодня, как я сказал, финал сегодня. Кстати, после финала у нас же, наверное, будут еще вот эти вот 3 DLC. Если, кстати, мы еще сегодняшний стрим очень быстро прям проведем, я имею в виду, если мы до финала дойдем прям быстро, где-то около 2 часов, то, может быть, мы еще один стрим сегодня запустим по DLC, так как у меня в планах еще DLC вот эти 3 пройти. Они, насколько я знаю, не очень большие, там около 2-3 часов каждый. Так где-то 2-3 стрима, может, максимум на них уйдет.
Мне бы хотелось еще их пройти, потому что там вроде что-то интересное тоже. Какие твои любимые ютуберы? Ну, наверное, только Куплинов и все. Я особо много кого не смотрю. А твои? Погум, а ты Человека-паука знаешь? Смотрел? Может, играл? Или впервые эту игру видишь? Я его тоже люблю. Ну, как и многие, наверное. Кроме каких-то хейтеров только, разве что. Внимание! Беглецы опустошают аварийные склады продовольствия. Происшествие в Датчтауне. Прием. Да, все серии по этой игре имеешь в виду? Всю игру, значит, видел? Прикольно. Так что скажете насчет DLC? Если сегодняшний Steam, как я сказал, пройдет прям слишком быстро, то что скажете насчет того, чтобы еще один стрим после этого сделать по DLC какому-то? Или на отдельный уже какой-то день? Я вообще большую часть на ютубе смотрю твои стримы. Да ты что? А так особо не захожу на ютуб. Да, капец. Ну от этого даже как-то и приятно, и грустно одновременно, что ты на ютуб вообще особо не заходишь. А почему? А то, что прям именно на мои стримы в любом случае заходишь, вот это да, вот это неожиданно и приятно. Как неожиданно, приятно. Ну, можно. Ну, тогда посмотрим. Это еще, как я уже сказал, если стрим, конечно, будет сегодня коротким, потому что, как я смотрел, у нас до финала там немного осталось, и если мы прям очень быстро до этого финала дойдем, и я смогу еще спокойно сидеть и стримить, то вот вариант еще один стрим запустить, как. Но до этого еще надо дожить. Круто будет на сегодня. Ну, тогда хорошо. Если все получится так, как планируется, то договорились. Только мне завтра школа, так что хз. Ну, туда, конечно. Ну, короче, как я сказал, еще надо посмотреть, как стрим этот пройдет. Может, мы сегодня на этом стриме надолго засядем, и в любом случае не получится еще один делать. Пишить пока не будем. Это просто так. Мысли на будущее. Мало ли. Здесь, пока Майлз не вернется, лучшее, что мы можем сделать, это накормить всех. О, Питер, как я рада тебя видеть. Ты как? Здоров? У меня все хорошо, а как ты, Мэй? Очень занята. О, позволь мне... Ничего себе. Я в норме. Мэй, помнишь, ты сказала, нужно смириться, что я человек, такой же, как все? Ты, Бен... Вы мастера обращать мои слова против меня самой. Все хорошо, Питер. Я просто немного устала. А где Майлз? Не помогает? Он помогает. Он пошел забрать медикаменты из центра помощи. Удивительно, как быстро у нас заканчиваются антибиотики. Ясно. Постарайся отдохнуть. Я организую разгрузку и встречусь с Майлзом, хорошо? Хорошо. Придется смириться с тем, что и у меня есть слабости. Ну уже, Майлз, ответь. Не заставляй волноваться о тебе и Мэй. Тише, тише. Вот тебе и легкое дело. И вот это все сделала кучка зэков. Больше похоже, что здесь прошел бульдозер со взрывчаткой. Назад нельзя. Пиру нужны Ой. антибиотики. Опять стелс. Видел, как здоровяк ему врезал. Слышал звук.
Что? Там кто-то есть? Нужно Кто отвлечь такой? его. Может, софт для взлома? Сработало. Не понял, кто меня спалил. Назад нельзя. Пиру нужны антибиотики. Кто это? Нужно отвлечь его. Может, софт для взлома? Сработало. Тишина. Похоже, показалось. Ну мы, конечно, мега беспалевные. А, я по стеклу прошелся, все Через ясно. стену. Нервка мне. Медицинский контейнер в палатке. Это будет легко. Видел, как он Марля, йод. Но никаких антибиотиков. Ищу дальше. Они оба, но хоть на нашей стороне. Вы двое, давайте сюда. Ладно. Я слышал. Это можно закончить. Просто выдай нам. Так, на стекло не наступаем. Лекарство есть там. Надо пройти мимо этих типов. То, что делает Бенсон, это мерзко. Отвратительно. Почему суперпарни уничтожают эти У. центры? Вот это я вышел прям на него. Лекарство Не люблю есть эти там. стелс-миссии. Надо пройти Я мимо уж этих думаю, раз типов. скоро финал, то уже Это таких можно миссий не закончить. будет. Просто Нет, вот выдай опять. расписание ваших рейсов. То, что делает Бенсон, это мерзко. Отвратительно. Еще один. Дай информацию, и он прекратит. Почему суперпарни уничтожают эти центры помощи? Да все из-за Осборна. Хотят показать, что он слаб, что не может защитить город. Звучит очень пафосно. Пока мы берем все, что находим и хотим взять, мне например. Ну да. На черном рынке за это дадут целое состояние. Давай копать Еще одна дальше. палатка с припасами. Скрещиваю пальцы. Пара пакетов первой помощи. Но антибиотики. Где же они? Лучше избегать снайпера. Действительно, где уже эти антибиотики? Я уже хочу поскорее закончить эту стелс-миссию. Тебя не обманут. Ты любишь Мстителей? Отчасти да, Медикаменты. но не то, чтобы прям супер люблю. Похоже, пора подобрать себе новую квартирку. Так, ну здесь антибиотики есть? Давай, ящик, ну уже. Амоксициллин. Прекрасно. Это очень большой человек. На этом стелс и закончен, да? Нашел взрывающийся бульдозер. Маршруты и расписание! Живо! Я сказал! Джентльмены, простите. Мой напарник неучтив. Он не владеет тонким искусством убеждений. Зря я это увидел. Что это? Проверь. Живо! Он меня не видел. Сейчас будем бежать, Отсюда. мне кажется. Кто здесь? Выходи! У меня нет времени на игры! Тоннель. Теперь мы играем со светом! Я поиграю с твоей рожей! Выходи! Биг Босс. Я обещаю, что не раздавлю тебя! Не смотри на меня. Не смотри на меня. Где же ты?
Ты мне за 10 минут уже нравишься. Меня очень сложно удивить. Я рад, что зацепил чем-то. Нужно как-то пройти мимо него. Еще немного. Иди. Бежим, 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 бежим. Ужас. Повезло. Нужно валить. Наверняка выход уже близко. Играть! О-оу. Ой! Ой-ой-ой! Ой, черт! Надо выбираться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не прячься! Может, там я буду в безопасности? Найду и расставлю Вот! Тот контейнер! Это выход! Неудачно вылез. Прячься! Может, там я буду в безопасности? Найду и расставлю Вот! тебя! Тот контейнер! Это выход! Не спрячешься! Танк. Надо, чтобы он отошел оттуда. Надо, чтобы он раздолбал эти коробки. Бум! Вперед! Я вперед! пошел. Ищу ветра в поле! Ненавижу искать ветер в поле! Ух. Надо сообщить Мэй, что я нашел. Всего одну баночку. Отстань от меня! Отдавай бумажник! Помогите! Деньги или жизнь? Отцепись от него! Это ты зря, паренек. Нельзя же вот так толкать людей! Что? Вот так? Ладно, Смелый малыш. напрячь ноги. Мордобой. Что он несет? Через секунду он уже ничего не скажет. Воу. Хочешь попробовать? Оу. Не, я в порядке. Хочешь попробовать? Надо поработать над фразами для драки. А можно у тебя вопрос задать? Можно. Майлз, эй, я пытался дозвониться. Живой? Слушай, только не злись, но мне нужно кое о чем тебе рассказать. Ты молодчина, Майлз. Оставайся в пире. Если преступники впадут в отчаяние, они могут напасть на приют. Я и сам подумал. Если здесь что-то еще произойдет, я дам тебе знать. Супер. Спасибо, Майлз.
Супер-пупер. Юрий, я понял. Носорог нападает на центры помощи Аскорб. Думаю, я знаю его следующую цель. Сообщают о каких-то масштабных разрушениях в Гарлемском центре. Похоже, это он. Направляюсь туда. Ты в порядке? Устал, но еще держусь. Мы совсем справимся. Верь в это. Ой, 3 километра лететь. Прям другой конец города. Прям совсем угол города прям. Ой, не знаю, лететь или просто телепортироваться. Ну, давайте полетаем. Может, пока мы будем летать, нам еще кто-то позвонит и еще что-то интересное скажет. А знаешь, есть ли игры про Венома на ком? Нет, не знаю. Прям чисто про Венома не знаю, но знаю, что во втором Человеке-пауке продолжение этой игры там... То ли за него можно играть, то ли там он главный злодей, но он там точно есть, знаю. Так вот. Паникер, параноик. Всеми этими словами люди оскорбляли и принижали меня. Но теперь, после долгих лет предупреждений, это случилось. Человек-паук буквально обрушил чуму на наш город. Почему я виню его, а не Мартина Ли? Я виню Мартина Ли. Он заслуживает наказания, но он безумный террорист и поступает соответственно. А вот Человек-паук мнит себя героем. Хотя он, очевидно, знал об угрозе и не предупредил нас. Или он считал, что разобрался с ней, что делает его преступно халатным. Или он с этим связан, что делает и его террористом. Никто меня не любит. Все меня считают террористом. Все меня обвиняют. Агенты, нужен отчет о ситуации в Ленокс-Хилл. Контроль, по блокпосту на крыше стреляют демоны. О, на стриме уже 5 человек. Да. Ну, надеюсь, это реальные люди. То мало ли. Знаю я эти циферки зрителей. Так, почти прилетели. Нужно подкрепление для преследования. Всем машинам выезжайте в Блумингдейл. Так, ну раз уж по пути. Эти ненормальные так кого-нибудь собьют. Следите за дорогой внимательно. Первый пошел. Как грубо. Как грубо. Второй пошел. Третий пошел. Подкрепление. Подкрепление. Видимо, Ну, это я и есть организованная преступность. Не сомневался. Совет автомобилистам. Сейчас пик в Манхэттене, это не шутки. Все, не благодарите. Ну, было 5, стало 4, теперь 2. Ну вот, и так всегда. О, еще что-то по пути. А вы кто, террористы или Здрасте. преступники? Так сразу и не поймешь. Лови. Не в ту сторону, ладно.
Это я приоритетная цель? Вы как меня называете? Спасаю Соболя от демонов, а Соболь благодарит меня пулями в лицо. Чудно. Вот-вот. Все как всегда. Странно, у тебя же 12 тысяч подписчиков. Почему у тебя на стриме мало людей? У меня точно такие же вопросы возникают после каждого стрима. Ладно, когда у меня было там еще 300-400 пару недель назад, ну тогда понятно. Вот последние же недели резко скакануло на больше 10 тысяч. Я думал, хоть теперь-то народ, хоть кто-то будет заглядывать, но ситуация не поменялась. Подписчики, да, повысились, а зрителей нет. Блин, куда не зайду на стрим, там маты, а у тебя нет матов. Это да, у меня... Хотя они не запрещены, но в большом количестве точно не приветствуются. От зрителей. От меня-то они вообще никогда не звучат, вроде как. Найди врага себе подстать, носорог! Так, следующий босс. Мне подстать, паук. А нельзя все решить разговором. Носорог, почему ты в команде? Я думал, ты одиночка. Цели и средства, паук. А жизнь — это цели и средства. Так, ясно, как с ним драться. Получай. Да, такую тушу Какая попробуй цель у этих конкретных средств? полупить. Свобода настоящая. Конец костюму, конец носорогу. Ага. Дальше. Не-не-не, я случайно. А мне костюм нравится. Такой заметный. Радуйся, паук. Без костюма я буду тебе не так опасен. Так, носорог, давай закончим. Еще один. Я так и знал, что здесь тоже будем против двоих. Справиться со взрослым делом. А я справлюсь. Ты прелесть, Скорб, но лезть в чужую драку грубо. А что бы ты делал, если бы я не пришел? Умолял его сдаться? Да, Гаргат, именно это я бы и сделал. О, вы прям как пожилые супруги. Так, надо сначала с одним кем-то разобраться. Давай сюда. Вы с Октавиусом как? Уже выбрали название? Жуткая шестерка? Грязная шестерка? Да, они уже не шестерка, уже четверка. Скоро будет двойка. Гаргат, заткнись, не позорься. Ау. Где тут еще есть бочки? Нужно прижать Скорпиона. С помощью гаджетов? А, гаджеты? Ну, конечно, гаджеты всему голову. Я его идет. Эй, его, так помоги мне, дурак. Парни, не надо! Меня на всех хватит! Гаргат, что ты делаешь? Носорог избавится от костюма. А Ау. что Октавиус обещал тебе, Скорб? Деньги. У Гаргана нет принципов. Деньги. Он воюет за деньги. Деньги, деньги, деньги. Паука я порву бесплатно. Деньги просто бонус.
Гарган, держи себя в руках! Ты где? Гарган, если мы проиграем, ты узнаешь, какой урон я наношу в костюме. Попробуй! Пусти! Я сам вытащу Не тебя тот. из костюма. Почися! Кажется, я здесь не нужен. Может, вы сами между собой разберетесь? А, хорош танк. Вытащи меня отсюда! Будь мужиком, сам вылезай! Жалок, Гарган. Я сам Минус разорву один. букашку. Минус один. Так, надо искать можем опять остановиться какие-то прямо сейчас. контейнеры. Я никому не скажу. Как Вижу. мне оставить твой череп целым? А как же веселье? Давай сюда. Топай сюда. Носорог оглушен. Теперь можно бить. Иди сюда, паук. Я покажу тебе, что такое настоящий удар. Спасибо. Моя И минус челюсть еще усвоила один. этот урок. Знаешь, что сделает Октавиус, если узнает о твоем провале? Моем провале? Разве ты не посещал уроки Да, поэзии на твоем, плоту? ура! В качестве терапии? Время, проведенное вместе, поможет вам поладить. Так, их туда их. Ну теперь их уже не 6, а 2 осталось. Остались Октавиус и Ли. Кажется, с ними будет тяжело. Но они лишь половина проблемы. Дыхание дьявола распространяется, а про сыворотку Аскорб молчит. Боюсь, что они хотят на ней навариться. От любимого мэра другого и не ждешь. Дыханием дьявола займется самое лучшее. Эй, Пит, я проверила... Вот все это базы самое данных. лучшее. Если лаборатория дыхания дьявола и существует, то нелегально. Только еще в одном месте можно посмотреть, в личных файлах Нормана. Его рабочий компьютер уже проверен. Может, нужно посмотреть в пентхаусе? В здании куча соболей. Если они заметят меня, в перестрелке могут пострадать жильцы. Знаю, но я могу проникнуть туда незаметно. Войти, узнать, где Опять лаборатория. стелс за нее будет. Если что-то пойдет не Только так, не я позову тебя на помощь. Ладно. Риск большой, но эта информация нам нужна. Дождись меня, а потом начинай. Буду готова. Будешь готова. Ну, походу, у всех уроки, и из-за этого нету людей. Ну, я уже не знаю, уроки там, не уроки, я уже все возможные причины перебирал. Так, этот костюм какой-то классический. Кстати, надо посоздавать, что ли, эту. Есть и ни один не создан. По крайней мере, те, за которые не нужны эти жетоны преступлений, которых у меня и так мало. Так, только переодевать не надо. По способностям новым.
Гаджеты. Жетон испытаний не хватает серьезно. Навыки. О, последний навык. Ей! Все навыки прокачанные. Все на 100%. Компании 79% слева внизу. Так, нет, перемещаться не буду, полетим лучше. Все больше слушателей обеспокоены тем, что агенты Соболя, призванные мэром для нашей защиты, ведут себя как армия захватчиков. Давайте послушаем звонок. Говорите. Меня не пустили в дом. Сказали, он под карантином. Я ответил, я войду и не буду выходить, а они ткнули в меня оружием. Мне некуда идти. Вы правы, это кошмарная история. Я обещаю вам привлечь к ней... Эй, чё он прервался? Сори, я через 20 минут вернусь. Хорошо. Машинам Соболя нужен отчет об обстановке в Блумингдейле. Всем постам. По полицейским стреляют снайперы. Происшествие рядом с Карнеги-холлом. Везде все горит, все взрывается, снайперы, ракеты, вирусы, там. Катастрофа, катаклизм и конец света. Так, почти прилетели. Так, МJ, я в паре кварталов. Будет нужна помощь, зови. Опять сейчас за нее будем играть. Спасибо. Да? Пожелай мне удачи. Так, пентхаус Нормана на последнем этаже, но лифт заперт. Открыть его можно только из комнаты охраны. Извините, я смотрю, тут у вас многолюдно. Все в порядке? Жители попросили временно освободить помещение, пока Соболь Интернешнл проводит проверку безопасности. И долго вас тут заставляют ждать? Нет, это займет лишь час или два. Мы очень Или ценим 3. помощь Соболь Интернешнл в вопросах безопасности. А пентхауса это касается? Конечно, нет. Новая комната охраны в холле гарантирует, что абсолютно никто мэра не побеспокоит. Ну-ну. Он этого не переживет. Следующие выборы его доконают. Надеюсь. Осборн бывал и не в таких передрягах. Он как таракан. Надутый таракан в наглаженном костюме. Если его гестаповцы это услышат, тебя посадят. Ха, пусть попробуют. И мэр Осборн живет здесь. Не видал его. Ага. Лифт идет прямиком в его пентхаус. Уверен, он сейчас дома. Вот комната охраны. Но охранник увидит меня, если я зайду. Жители недовольны. Возможно, я смогу завести их, чтобы отвлечь внимание. Бунт? Устроим бунт? Находясь внизу, мы каждую секунду рискуем заразиться. Только держитесь подальше от администратора. Он ужасно кашляет. Что? Они обязаны пустить нас наверх. Угу, бунтуем. А что ж Осборна здесь нет? Ну да, с ним такого не происходит. Мэр и его друзья являются исключением. Охрана пропустила наверх одного из его крупнейших инвесторов. Я так и знала. У него все куплено, как обычно. Бунт. Забыл свой чертов ингалятор. Я слышала, что по важной причине вас могут пропустить. А что важнее здоровья? Правда? Надо поговорить с охраной. Правда. Должно Бунт, сработать. бунт. Да. Джерри, сюда, у нас тут ситуация. Господи, я задыхаюсь. Пустите Комната меня охраны наверх! открыта.
Надо незаметно проскользнуть туда. Успокойтесь, пожалуйста. Проверка Соболь Интернешнл почти закончена. Сюда нельзя, мэм. Надо обойти. Вы говорили это час назад. Извините А за я же неудобство обошел. и помните, Соболь делает это для вашей же безопасности. Скорее для безопасности Осборна. Прошу вас, пожалуйста, сохраняйте спокойствие. Я сама незаметность. Я вообще не понимаю, зачем вы здесь нужны. Потому что вы ни на что не годитесь. Тревоги каждый... Привет. А где твой шокер? Я знаю пару агентов Соболя, мечтающих с тобой познакомиться. Где-то. Клянусь, я просто... Клянись в другом месте, а здесь работаем мы. Ладно, ухожу. Хе-хей. Классная штука. Ну-ну. Ты только не привыкай. Надо развернуть его. Молодец. Надеюсь, в Соболе хорошая медстраховка. Пульт Ну и от зрение лифта у в них, комнате конечно. охраны. И не А говори. рядом агент Соболя. Мэри Джейн Уотсон — супершпионка. Все, Мгм. пора открыть лифт. Пионы. Сработало. Норман уходит, лифт открыт. Пора подниматься наверх. Лифт в пентхаус. Вот А он. что, бунт закончен уже? Норман и Соболь. Как вовремя. Найти бы этого инженера и пристрелить. Эп. Проскочили. Вот же дурацкая кнопка. Опять эта тетка. Охранники Нормана нейтрализованы. Если он прячет здесь что-то, я это найду. Внимание! Пожарные двери включены. Выполняется автоматическая самодиагностика. Пожалуйста, сохраняйте спокойствие. Что это такое? Ух ты! Вот эта маска. Она показывает, где находится дверь? Интересно, куда она ведет? Чертежи прототипа боевой маски. Судя по всему, на них отмечены уязвимые места. Что-то еще? Только маска? Научные журналы со статьями о проблеме Человека-паука. Ха, забавно, что способности Пита обсуждает целая армия ученых. Еще забавнее, что в этом активно участвует Норман. МJ, агентов Соболя стало еще больше. Кажется, Нормана увозят. Как бы меня не засекли. С этим надо что-то делать. Например, держать дистанцию, пока этого хватит. Знаменитые Осборны. Норман прощается с сыном. Старший и Наверное, это младший. с прошлогодней поездки Гарри в Европу. И почему Нормана так беспокоила эта поездка? За семейным портретом есть кодовый замок. Похоже, Норман любит фильмы про шпионов. Надо найти код от этого замка. Так, опять эти пароли, шпионские штучки. Двери заперты до окончания проверки.
Инструкция к кодовому замку. Похоже, последний день Гарри — это код. И, конечно же, Наверное, он день его лежал отъезда здесь в прямо на Европу. столе. Самодиагностика завершена. Проблемы не обнаружены. Пожарные двери отключены. Норман может вернуться в любой момент. Надо найти код от замка. Я и забыла об этом. У Осборнов есть герб и девиз «Pax in Bello», что значит «мир в войне». Надо запомнить на случай, если я решу написать об этом книгу. Отлично, такие важные бумаги, оставлять их на столе. Гений. Вот и я о том же. Гарри говорил, что ему всегда готовила мама. Я бы удивилась, если бы узнала, что Норман хоть раз вставал к плите. Только мы Эта нашли комната какой-то пахнет богатством. код Не нашли, и удивлюсь, если это прямо на вино столе свиноярни лежит Нормана в подсказка к этому Бургундии. коду. Гениально. Какое совпадение. Еще подсказка прямо на столе. Норман запер комнату Гарри, чтобы к возвращению сына в ней ничего не изменилось. Но куда он дел ключ? Привет, пап. Я уже еду к доктору Майклсу делать последнюю прививку перед большим путешествием. Если ты тоже будешь там, может, захватишь дневник из моей комнаты? Я хочу записать туда кое-какие мысли о происходящем. Как бы то ни было, я знаю, что этого мало, но все равно... Спасибо, папа. Спасибо, что ты это сделал. Люблю тебя. Ух ты, я так давно не слышала голоса Гарри. Он кажется каким-то усталым. Надеюсь, дневник еще здесь. Надо поискать его в комнате. Ну, тут и апартаменты. Боже, когда мы с Питом были детьми, мы ходили сюда смотреть кино. Это был совсем другой мир, не похожий на Квинс. Забавно, но Гарри это не нравилось. Он обожал смотреть мультики по крошечному телевизору на кухне Мэй. Когда-то я завидовала семье Гарри. Они были такими счастливыми по сравнению со мной и папой. Но болезнь Эмили все изменила. Офигеть, ванная. Комната Гарри, но она заперта. Интересно, где Норман прячет ключ? Балкон. С днем рождения, дорогая. Увы, я немного задержался. У меня очень непростой месяц. Я соскучился по тебе, Эм. Особенно сегодня. Я упрятал Гарри. Отправил его на лечение. Мы его вылечим, Эм. Обещаю. Разработка GR-27 шла слишком медленно, чтобы спасти тебя. Но Гарри мы поможем. Я запер его комнату. Она будет ждать его возвращения. Держи ключ, Эм. Уверен, ты его сохранишь. Минутку. Норман отправил Гарри на лечение? Мне казалось, он поехал в Европу развлекаться. Что-то от нас скрывал Гарри. На лечение. Неизлечимый диагноз Эмили. Я знала, что мама Гарри больна, но не знала, что это генетическое. А Гарри тестировался?
Мне кажется, в таких очевидных местах, типа под ковром или под цветком, я тоже не буду удивлен, если так и будет. Норман и Отто. Ух ты. Похоже, раньше они были близкими друзьями. Что же могло их поссорить? Эмили, мама Гарри. Он называл ее самой красивой мамой в городе, и, возможно, он был прав. Кажется, к раме с обратной стороны что-то прикрепили. Неожиданно. Есть! Наверняка ключ от комнаты Гарри. Как мило. Норман коллекционирует агитки со своих выборов. Это явно для школы. И тут еще оставлено место. Долгосрочные планы? Я посмотрел. Еще одна Ванная ванна. Нормана больше всей моей квартиры. Угу. Печально. У Нормана Ого. есть бассейн. Бассейн. Нью-Йорк — город подземных крыс и уличной пиццы, а не шезлонгов и пляжных коктейлей. Ой, ладно, хватит облизываться на вот эти все апартаменты. Что? Это ведь не для Гарри? Или... Юриспруденция. Гарри хотел стать экологическим прокурором, как его мама. Почему ты не сказал нам, что болеешь? Дневник Гарри. Последняя запись датирована 18 июля. Вот он. Должно быть, это код от той комнаты. Ой, как много текста. Ладно, сегодня я отправляюсь в Европу. Не знаю, чем все это кончится. Папа утверждает, что никакого риска нет. Но это папа. А вот по мнению доктора Майклза, мои шансы примерно 50 на 50. Так что вот, я могу не вернуться. Если так и случится, уверен, ты это прочтешь. Хотя ты и так наверняка уже читаешь. Норман всегда должен знать. Так что, папа, если ты все-таки читаешь, а никакого риска оказалось очевидным предвыборным обещанием Осборна, сделай мне одолжение. Покажи следующую часть Питу и Джей. Только им. Пожалуйста. Спасибо, папа, я тебя люблю. Кому? Питеру, Паркеру и Мэри Джейн Уотсон. Ребята, простите меня, серьезно, простите. Если вы это читаете, тяжело. Даже если убедить себя, что вы никогда не увидите этого письма, все равно тяжело. Честно. Итак, я болен. Серьезно болен. Врачи говорят, что у меня то же самое, что было у мамы. Прогрессирующая дегенерация нервных клеток. Правильно прочитал? Вроде да. Я давно об этом знал, но до сих пор верил, что все обойдется. А вам не говорил, потому что не говорил. Потому. Боялся вашей реакции и не хотел, чтобы вы испытали то же, что я пережил с мамой. Я видел ее страдания, знал, что ничем не могу помочь, смотрел, как она умирает, было даже хуже, чем умирать самому. Недавно мне началось обострение. Помните, как я говорил, что отдыхаю после тусовки или очень-очень занят? Я не тусовался и не работал, я болел. Поездка в Европу – это прикрытие. На самом деле я ложусь на лечение, долгое и экспериментальное. Папа работает над этим препаратом уже целую вечность и уверен, что все получится. Но он недоволен, что ученые прозвали его дыханием дьявола. Говорит, что это слишком мрачно для лекарства. Но может быть дыхание дьявола именно то, что надо. Немного зла ради большего добра. Ладно, папа пришел, мне пора.
Он действительно пришел. И нам тоже пора. Я хочу сказать, что нам надо все продумать. Нам? Ты остаешься здесь. Вакцина готова, и я буду контролировать ее производство. Но без меня вы будете беззащитны. Похоже, я и с тобой также беззащитен. Я Это иду точно. один. Разговор окончен. Отряду 2 быть наготове. А я подышу немного. Она подышит. Пит, лекарство готово. Норман пошел за ним в лабораторию. Последишь за ним? Незаметно вряд ли. Соболь встала не с той ноги и устроила агентам учебную тревогу. Все на взводе. Тогда жди. Я уже почти знаю, где это. Закрыто. Упс. Бегом, бегом, бегом. Что ж вас так много? Так, только не ходи сюда. Не ходи сюда. Не сюда. Сейчас как кто-то приедет на лифте и как их ждет сюрприз. И ты не смотри сюда. Ой, ладно. Повернись. Погнали, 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 погнали. Ну смотри сюда. Вот быстро. 18 июля. Есть. Пик, пик, пик и погнали. Супер жутко. Надо найти лабораторию дыхания дьявола. Что это за штуки? Прототипы ручных гранат? Пауки? Норман пытается воссоздать способности Питера? Таблички на клетках? Биоэлектрокинетика. Норман Осборн. Отчет по GR-27. Весь проект коту под хвост. GR-27 лекарство, а не вирус. Но попробуй объясни это репортерам. Они откуда-то узнали прозвище, которое ему дали техники. Дыхание дьявола. И теперь нагнетают истерию. Они не понимают, что им можно лечить рак, врожденные пороки, наследственные заболевания. Еще немного, и мы бы довели его до совершенства. А вместо этого мне придется 1,5 года отмывать репутацию. Столько времени впустую. Дыхание дьявола не болезнь, а попытка создать лекарство? Поверить не могу. Ну ты же тоже журналюга. Ух ты. Норман выиграл конкурс на самую странную карту. Похоже на Верхний Уэстсайд. Похоже, Норман следит за перемещениями доктора Майклза. Жуть какая. Еще один шпион. Майклз главный по дыханию дьявола. Здесь отмечена вся собственность Аскорб. Не знала, что у них столько всего в Нью-Йорке. Расположение отрядов Соболя. Они развернуты по всему городу. Готова спорить, я найду эту лабораторию. Она должна быть в здании Аскорб, возле которого много Соболей, и который часто посещает Майклз. Нет, это просто патруль. Ни один маршрут не пересекается с Майклзом. Мне нужно найти особо охраняемое здание Аскорб, в котором бывает Майклз. Нет, это просто патруль. В это здание Аскорб заходил доктор Майклз, но оно не охраняется.
Значит, не оно. Там, где все 3 категории пересекаются, там и есть лаборатория. Здание Аскорб, но ни Майклза, ни Соболей. Кажется, я выбрала неверные категории. Здание Аскорб, но ни Майклза, ни Соболей. Не то. Да я же все уже перебрал. Кажется, я выбрала неверные категории. Мне нужно найти особо охраняемое здание Аскорб, в котором бывает Майклс. В это здание Аскорб заходил доктор Майклс, но оно не охраняется. Значит, не оно. Здание Аскорб, но ни Майклза, ни Соболей. Точно не то. Доктор Штром. Он ведь эксперт по роботам? Ну, тут еще можно переключить. Коммерческая недвижимость. Браво, браво, браво. Нет сигнала от доктора Ван Аддера. Наверное, он не в городе. Доктор Майклс возглавляет группу дыхания дьявола. Где бы ни находилось противоядие, он должен быть где-то рядом. Кажется, я выбрала неверные категории. Ух ты! Сколько студий звукозаписи. О, нашел. GR-27. Это же кодовое название дыхания дьявола. Нашла! 10-я и Кафедрал-стрит. Это же... Конечно! Угол 10-й и Кафедрал. Студия звукозаписи Аскорб. Идеальное место, чтобы спрятать секретную лабораторию. GR-27. Инцидент с Ли. Что это? Итак, запись уже пошла. Я буду совсем рядом. Просто расслабься и пусть действует лекарство. 宝贝，不要担心，不要害怕，妈妈在。这个会治好的，放心。发生了什么事？ Ох уж эти пауки. Думаю, это просто консультация. Мальчик был готов. Я пойду туда. Нет, нельзя. Слишком поздно. Что ты наделал? О, Господи. Норман и Отто. Это они все начали. Они создали Ли. Я должна все выяснить. Да, уберите этих пауков, блин. Прям в камеру мне. О. Ну все, спалились. Нет, нет. Давай, давай. Делаем ноги. Дьявол! О-о-о. У нас прорыв. Тревога. Она даже не осмотрела ничего. Зашла, постояла, ушла. Пит, я узнала, где лаборатория. И еще много всякого. Ты далеко? В паре кварталов. Только скажи, и я приду. Отлично. Не глуши мотор. Я уже говорю, приди. Кому-то лишь бы кофе.
Ну чё встали? Блин, там еще кто-то. О, все, меня спалили. Стойте! С двух сторон. Надо зачистить балкон. Успел. Контроль, доклад, без происшествий. Эй! Босс, она у нас. А, это так и надо? Я думал, я опять спалился. Здесь? Поворачиваю слег. Ты в И порядке? так запланировано. Еще пару секунд. Северо-западный угол. Тетка идет. Ты готов? Стой, стой, стой! Поздно. Давай! Полетели. Ты чокнутая. А ты супер. Супер-пупер. Все это слишком тяжело. Болезнь Гарри, Норман, Эли, доктор Октавиус. Я знаю. Все из-за меня. Опять старая песня. Ты больше не одинок, Пит. Мы с Майлзом присмотрим за Пир. А ты найди Нормана. Найди лекарство. Спасибо, партнер. Партнер. Мне надо раздобыть противоядие и попытаться все исправить. Должен быть какой-то способ связаться с Ли и Отто. Убедить их прекратить этот крестовый поход. Оба несли миру добро. Они не могут отбросить все только ради мести Норману. Так, значит, Норман поехал за вакциной. Надо сообщить Юре. Надеюсь, это хорошо. Да. Очень Ашкор хорошо. разработал вакцину. Лекарство? Слава богу. Как быстро мы сможем дать его людям? Выясняю, лаборатория на углу 10-й и кафедрал. Стой. Пришло сообщение о вертолете, садящемся в том районе. О нет, вдруг это вертолет Нормана. Я бы и послала к тебе людей, но нет никого. Ничего, я разберусь. Скоро все закончится, обещаю. Надеюсь, все закончится хорошо. Не стреляйте в меня. Я хороший. Электро хочет разрушить нашу энергосистему. Стервятник сеет смерть с небес. Человек-паук выпустил обоих резвиться в самом сердце нашего города, как детишек. Ну да, конечно. Смертоносных детишек, разрушающих абсолютно все вокруг себя. Меня часто спрашивают, почему невероятные силы всегда у мерзавцев? Почему не у таких, как ты, Шона? Что ж, я подумывал получить суперспособности с помощью современной науки. Конечно же, только ради ведения борьбы за вашу безопасность. Но после долгих размышлений я передумал. Потому что сила извращает. Я человек из народа. И я хочу оставаться одним из обычных трудолюбивых жителей Нью-Йорка. Я просто помогаю вам с помощью этого шоу, моего издательства и моего огромного состояния. Не благодарите. Так и поступают люди из народа.
Отмазался. Контроль агентам. Доложите обстановку на музейной миле. Мы приказали толпе гражданских разойтись. Проводим задержание несогласных. Так, мне не сюда, мне чуть дальше. Открывай. Потащили. Сначала демоны, потом пойду Зали в лабораторию. Ой. Пора вырубить тех снайперов. Пора баиньки. Выключаем. Их выключить. Надо прорваться мимо демонов, пока Ли не добрался до противоядия. Там двое, там один, там двое и тут двое. Упс, это не я, оно само. Это все строители такие плохие были. Мне будет проще, если они разделятся. А кто это? Я не знаю, это не я. А вы так ничего и не поняли. Человек-паук, уходи немедля. Мои люди справятся. Соболь? Ой. Ли разобрался здесь со всеми Ой, агентами. справится. Они ни с чем не справятся. Я предупредила тебя, супергерой. Иди в баню. Уходи немедля. Черт, похоже, Соболь выслала подмогу, когда ее люди не вышли на связь. Нам надоело, что ты нападаешь на наших агентов, Паук. Так вы думаете, это я убил ваших людей? Это просто смешно. Это просто смешно. Все сразу, и бандиты, и эти, все на меня. Не чтоб друг на друга там. Надо закончить побыстрее и идти внутрь.
Соболь дала мне передышку. Мы ведь должны быть в одной команде. Должны. Демоны и Соболя нейтрализованы. Последую... Спущусь с той башни. Какая же ты тяжелая! Блин, тетка, ты достала уже. Ты оскорбил моих людей, испортил мое имущество, а мой Я клиент оскорбил? потерял Я голову. им, кажется, Есть морду хоть одна набил. причина не убивать тебя на месте. Слушай, ты мне не нравишься. Я тебе тоже. Вообще не Но нравишься. сейчас в этом здании Ли убьет твоего клиента, если мы не вмешаемся. Мы можем воевать друг с другом. Или с Ли, но не на два фронта. Договорились? Поможешь мне спасти Нормана, а потом посмотрим. Временное перемирие. Ли сошел с ума. Иди за Осборном. Я с ними поговорю. Главное иметь друзей. Тетка пошла в бой. Все, Ли, хватит бегать. Это конец. Ай, как больно. Это безумие. Надо как-то достучаться до Мартина Ли, которого я знал, который создал пир. И куда, вниз или вверх? Ничего не вижу. Как же больно. Придется спускаться. Всю хпшку потратил. Уходи, Человек-паук. Это касается только меня и Осборна. Я знаю о том происшествии. Опять Знаю, галюны. что случилось с вашими родителями. Инцидент. Такой же уродец, как Осборн. Мои родители погибли из-за меня. Из-за того, что со мной сделал Осборн. Ваше прошлое — это не все. Оно не должно управлять вами. Я хотел, чтобы они мной гордились. Хотел почтить их наследие. Но для этого нужно призвать Осборна к ответу. Я вам не позволю, Мартин. Баба Зина не знает слова «нет». Что баба Зина, то баба Зина, да. Его злоба. Прям настоящий. Они питают его силы. Чуть раньше. Единственный образец. Нет! Нет, Мартин. Я же сказал, мне жаль. Это был несчастный случай. Я хотел помочь тебе. Ты не помогаешь людям. Используешь их.
Это не вернет ваших родителей! Зачем так настойчиво пытаться спасти этого мерзавца? Я хочу спасти вас, Мартин! Не дайте мести победить! Боритесь! Кажется, месть побеждает. Босс. Он должен быть наказан. Эта раковая опухоль слишком долго убивала город. Осборн должен попасть в руки настоящего правосудия, но для этого вам нужно остановиться! Я не отступлюсь. Это не вы! Вот это настоящее! Это наоборот. Полная концентрация. Преступления будут на твоей совести! Боритесь, Мартин! Вы можете спастись! Нет! Осборн должен страдать! Ну привет. Я знаю, вы можете Ну с возвращением. Хагум, прям ты очень вовремя. Скоро все закончится. Очень надеюсь. Это большой демон. Очень большой. Это большой демон, да. Моя воля сильнее твоей. Это мы посмотрим. Держись, он почти готов. Чё вас так много? А не надо мне убивать. Я уже почти победил. Ну почти. Все так хорошо шло.
Я чуть задержался. Но главное, что все равно забежал. Да, главное, что все равно вернулся. Пусть и задержался, но вернулся. Так, я надеюсь, это не с самого начала будет. Моя воля сильнее твоей. Это мы посмотрим. Они бесконечные, эти чудики. Что, еще не все? Прям челюсть с ноги. Как будто что-то хрустнуло. Минус 5. Да? Нет? Должен ответить. Я знаю. Но так ведь нельзя, Мартин. Остался 6-й, последний. Прочь. Конечно же, она не разбилась. Стеклянная колбочка улетела так и не разбилась. Ну да, ну да. Ну или может это какое-то бронированное стекло, не знаю. Это, я так понимаю, наш финальный босс. Final boss. Это мою. Ота? Ах, этот твой взгляд. Не представляешь, как я ему рад. Готов к последнему акту? О! Тетка спешит на помощь. Эй! Эй! Где Отто? Ушел. Не о нем сейчас стоит волноваться. Ему надо в больницу. Нет, не надо. Какая больница? У нас тут финальный босс. Должен был быть. Почему ты перестал снимать видео?
Ну, это не было моей основной целью на канале. Я все-таки больше стример, чем какой-то блогер. Мой главный контент это стримы, наверное. Я обычно. Так, прошло много времени, но я постараюсь. Нужны маски, перчатки, стерильные инструменты. А ты видео снимал? Да. Спасибо. Ну, Если такие себе. выживешь, поблагодаришь. Боже мой. У меня там и видео, и шорты, и стримы, и все. И все и сразу. На стриме в категориях разных, если посмотреть. Что я только не снимал за 1,5 года своего канала. Но стримы все-таки основная часть моего канала. Жить будет, но нужен покой. Но это не значит, что я больше никогда видосы никакие не буду делать. Эй, может и буду. осторожно. Это, так сказать, Где по мы? настроению. Ее может не стать в любой момент. В смысле? Куда ты? Надо найти Отто. Вакцина у него. Не знаю, справлюсь ли я с ним. Может и нет. Может, пауку нужна помощь его друга Питера? Что? Питер помог создать эти руки, помнишь? Он должен знать, где их уязвимость. Задай им, тигр. И резко все перестало болеть. О, господи, эти пауки. Уберите, я ненавижу. Фу. Фу-фу-фу. Да что ж ты будешь делать? Ладно. Нет. Нет, тоже не то. Может быть, это? Ой, живот перестал болеть. Ага, только что держался такой за бок. Ой, я умираю, все болит. И вдруг, о, резко сразу. Осаночка, все перестало болеть. Сразу настрой, все. Мы идем в бой. Уже ничего не болит. Мы вылечились. МJ права. Я создал нейронный интерфейс. И я могу его уничтожить. 48 Нужно уровень. посмотреть, что есть в лаборатории. У меня еще 3 очка навыков. И куда мне их теперь? У меня уже все прокачано. Все, мне уже очки девать некуда. И если я не ошибаюсь, в игре вообще максимальный уровень 50-й. У меня уже 48. Что-то я какой-то перекачанный уже. А, ну ладно. А когда следующий стрим? Кроме сегодня. Ну вот, как я сказал, сегодня, может быть, еще один будет после этого, если мы быстро закончим. А не сегодня, ну, не знаю. У меня нет какого-то распорядка по стримам в данный момент. Раньше когда-то был хоть какой-то, сейчас уже по ситуации. Когда есть время, когда есть желание. То может быть вечерний какой-то стрим, то может быть дневной. Человек-паук. О, тетка. Черт, пора сменить номер. Серебряная тетка. Мне нужно обдумать то, что произошло. Тетка нас покидает. О, нет. Я буду скучать. Нет, не буду. Подумаю над приоритетами. О, знаешь, мне будет не хватать тебя и твоих головорезов. К сожалению, мои агенты останутся. Я в себе засомневалась, а они нет. А Осборн продолжает платить. Прости. Почти что хорошие новости. Правда.
Я буду скучать по твоим странным шуткам, Человек-паук. Мы еще встретимся. Какая странная, неистовая дама. Это точно, прям только недавно готова была нас убить, а тут она уже... Я буду скучать по твоим шуткам. А что резко так поменялось? И спойлер, она появится в 3-м DLC. Вот тут даже видно на картинке. Она еще вернется, так что мы не прощаемся с ней окончательно. Внимание, это ваша последняя возможность улучшить снаряжение и способности перед финальным эпизодом. Нас даже предупреждают, что все, дальше идет финал. Делайте все ваши дела, которые не успели сейчас, иначе потом уже будет некогда. Мне еще есть разве что что-то делать. У меня либо не хватает жетонов, либо все уже сделано. Ну да, я готов к финалу. Компания 82% у нас. Ну, идем на финал. Пути обратно нет. Кто поменял мой костюм? У меня был не этот костюм. Я бунтую. Верните. Мы сделали невозможное, док. Но мне придется все уничтожить. Внезапно опять заболел живот. Своим маленьким творением. По настроению, что ли? То болит, то не болит. И когда переодеться успел? А это до сих пор его тащит. Тот уже успел вылечиться, уже успел костюм новый себе сделать, уже переоделся, уже полетал там по городу, а это до сих пор его тащит. Долго ты тащишь. Ждешь слезной мольбы? Можешь не ждать. Мир узнает правду раньше, чем отскребет тебя с тротуара. Скажи им, что ты сделал! Нет. Я не... Весь твой мир построен на лжи! Ты украл мою компанию, мои идеи! Скажи правду. Правду. Ладно. Вот правда. Пока ты работал на меня, ты чего-то стоил. Вот правда. Ты не можешь признать, что я лучше тебя. Ты неудачник, Отто. И всегда им будешь. Ну, ты как бы не в состоянии... Точнее, ты... Как бы это сказать? Ты не в том положении, чтобы так наезжать на него. Вот.
Отдайте мне вакцину. И снова здрасте. Отто, вы всю жизнь посвятили помощи людям. Прошу. Ты не с тем вступил в бой. Но будь по-твоему. Ну, погнали. У нас мало времени! Прошу вас! Я отдам вакцину, когда Осборн заплатит за свои преступления! Отдайте мне вакцину! Вы уже достаточно навредили Осборну! Нет! Он всегда выходит сухим из воды! Теперь он потеряет все! Не падаем в пропасть, не надо. Лови! Вижу, у тебя новый костюм! Он не поможет! Я это мое! Ваши слабости! У меня нет уязвимостей! Ты тратишь мое время! Преступник Осборн! Не я! Я хочу помочь вам! Эй, не успел. Вы только Успел, не себя успел. ведите! Лови! Довольно игр! Надо действовать. Что действовать? Куда действовать? Люди гибнут! Им срочно нужна вакцина! Я исцелю город после того, как покончил с Осборном! Да че он такой живучий? Ну, финальный босс. Финальные боссы никогда не бывают Дайте легкими. мне спасти город! Обычно. И мы сделаем все, что хотите! Я уже знаю, чего хочу! Уйди с дороги, пока я не занялся тобой за правду! А так, ты до сих пор не взаправду мной занялся? Ну-ка, дерись. Серьез. Сколько Осборн платит тебе за защиту? Я его не защищаю! Я хочу спасти город! Ничего не вижу. Мое терпение исчерпано! Мое тоже.
А как же я не успел? Еще не все. Третий раунд. Он реально живучий. Отдайте вакцину, и я обещаю, Осборн понесет наказание. Лжец! Ты совсем как Осборн! Все время врет! Довольно! Ты на какой сложности? На предпоследней. Где? Как сейчас это можно глянуть? Нет. В настройках. Сложность вот изумительный. Добрый сосед самая минимальная сложность. Безобидный вторая сложность. Изумительный третья сложность. Потрясающий это самая сложная сложность. У меня третья из 4 была. Так, вот это. То сейчас бы случайно повысил бы себе сложность. Было бы обидно. Добиваем. Как я разочарован, Паркер. Упс. Вы знали? Я пытался тебя предупредить, Питер, но ты не слушал. Вы знали? Я не могу позволить тебе победить. Это слишком важно! Не больше, чем для меня! Меня этот вертолет все время напрягает. Он просто летает и наблюдает за нами. Нет, чтобы помочь, что ли. Ты должен быть на моей стороне! Я и был! Паутина недоступна. Прожекторы сломались. Прошу, подумай о том, кем ты был. Его больше нет. Ты не можешь спасти меня, Питер.
Ну все, он сбрендил. Самому придется спасти себя. Абсолютно и полностью. Вы были кумиром! Я вами восхищался! Зачем вы меня вынуждаете? Вы собирались изменить мир! Выглядишь уставшим, парень. Я не устал. Мне просто больно. Отто! Хватит! Пойми, Паркер, чтобы изменить мир, нужно быть человеком, готовым принимать самые тяжелые решения. С этим трудно не согласиться. Вакцина. Питер, ты был мне как сын. Я должен был знать, что и ты пойдешь против меня. Против? Против? Я вас боготворил. Ваш разум, ваши принципы, ваше желание помочь людям. То, что вы не сдавались. Потому что у таких, как мы, есть долг, ответственность. Мы должны использовать свои силы во благо, даже если это не оценят. Мы должны делать как лучше для тех, кто слабее нас. Поймут они это или нет? Нет, вы не правы. Я мечтал стать таким, как вы. А вы все уничтожили. Да, конечно, ты прав, Питер. Теперь я понимаю. Нейроинтерфейс повлиял на мой мозг. Я все исправлю. Неубедительно. Мы все исправим вместе. Если поможешь. Иди в баню. Я сделаю все, что смогу. Нет. Вы получите лучшую помощь. Нет! Если меня посадят, отнимут руки, я застряну в этом жалком теле. Прошу, Питер. Это был не я. Ты говорил, что не оставишь меня. Ты обещал. Помнишь? И, конечно, тебе будет легче, если я сохраню твой секрет. Каждый решает, что делать, Док. Это все, что мы можем. Питер? Даже если чертовски больно. Питер, куда ты уходишь? Питер! Питер! Какой секрет? Ну, то, что он разоблачил Человека-паука, его личность.
Она сработает. Но нужен весь образец, чтобы сделать больше вакцины. Сколько это займет? Может, часы, а может, день. А можем ли мы вылечить кого-то сейчас? Тогда не хватит всем остальным. Я тебя оставлю. Вы поправитесь, мэм. У меня есть вакцина. Сними свою маску. Хочу увидеть племянника. Ты знала? Я давно знала. Не хотел тебя волновать. Не вышло. Но я тобой горжусь. И Бен бы гордился. Ты спас столько людей. Я не знаю, что делать. Нет, знаешь. Жалко, да. Три месяца спустя. Ну? Да. Мэри Джейн Уотсон, младший редактор. Поздравляю. Поздравляю. Я знал, что ты справишься. А ты как? Работу нашел? Нет, но... Я сейчас подойду. Спасибо. Честно говоря, я думал, может сменить профессию. М? Думаю, почему бы не стать поваром? Прости. Нет, ты... ты ученый? Хороший? Поваром? Мой последний проект — чудовищный осьминог, который чуть не уничтожил город. И... Да. Ну, повара. Ты правда готовишь отличный карри? Да. А пельмени пока еще не очень. Идешь в поход?
Моя новая квартира освободится где-то через неделю, так что я на несколько дней зависну у Майлза. О. Знаешь, ты всегда можешь прийти ко мне, Ой, да вы что? если ты хочешь. Нет, в смысле, да. В смысле нет? Я В смысле не да? хочу, В смысле нет? Я очень хочу, но... Если ты хочешь. Я всегда этого хотела. Я тоже. Вот и все. Сначала грустная концовка, потом не такая уж грустная концовка, ну и в конце прям титры. После всех этих концовок. Интриги, конечно, на следующую часть не дали, но мы знаем, что там будет еще следующая часть. И подчасть еще будет. Не знаю, знаете ли вы, но там еще Человек-паук Майлз Моралес будет, отдельная игра про нашего друга как раз Майлза, того, которого показывали, из-за него еще игра есть, которую я тоже буду проходить когда-нибудь. Еще есть вторая часть Человека-паука, естественно, которую я тоже буду проходить, но, как и Майлза Моралеса, не сразу, а когда-нибудь. Все-таки у меня на канале не то чтобы правило, но есть такое на канале, что я не прям сходу все части игр прохожу, а с кое-каким перерывом. Поэтому вот мы эту часть прошли, будет какой-то перерыв, не знаю насколько. Потом Майлза Моралеса будем проходить когда-то там, когда время придет. Потом опять перерыв какой-то. И потом вторую часть. Может к тому времени вообще, может третью часть какую-то анонсирует уже. Ну а с этой игрой у нас почти все. По крайней мере с оригинальным сюжетом все. Но, как я говорил в начале стрима, нас еще ждут 3 DLC. Которые не очень большие, они такие маленькие, на 2-3 часа. Так вот, как считаете, делать ли сейчас еще один стрим? Потому что вроде как я смотрю, стрим всего 2 часа идет. Довольно-таки мало, как по моему стандарту. Поэтому можно было бы еще один стрим запустить даже. И сразу же полететь в первое DLC. Попроходим там еще дальше вот эти 3 DLC. Закончим с ними. И уже окончательно попрощаемся с этим Человеком-пауком. До тех времен, когда там вернемся к следующим частям. А пока у нас будет перерыв с Человеком-пауком в то время, будем что-то еще проходить. Ну что, будет еще стрим? Я склоняюсь к тому, что да, почему нет. Я смотрю, по времени мы не то чтобы прям долго сидим, всего 2 часа 10 минут стрим идет. Так что у меня еще даже 10 часов вечера нет. Что почему бы еще ни один стрим не запустить где-то на 2 часа или около того. Может даже за один стрим успеем пройти первое DLC. А ты на какой сложности? Я бы ее не прошел, ты прям про. Ну, не знаю насчет про. Тут субъективно так. Для кого-то про может, а для кого-то вообще фигня. Вот такие вот сложности. Кто-то сразу играет на максимальных сложностях и ему нормально. Но если стрим еще один будет, я буду... не то чтобы эксперт, но мне Секунду. кажется, как ты ее спросишь. Я слишком нервничаю. Ладно, куда это поставить? Сцена после титров. Ага. Слушай, Пит. Да? Я как бы хотел обсудить с тобой то, о чем не могу сказать маме. Что такое? Ну... странные вещи творятся... ну, с моим телом. Ну, понимаешь, в твоем возрасте тело начинает меняться, и, может, ты заметил, что в некоторых нет. местах... Не это. Нет, не это.
Думаю, это... Лучше... Просто покажу, смотри. Не стой. Необычно, да? А я тоже так умею. Сюрприз. Не так уж и необычно. Вот, кстати, про него будет следующая игра. И еще одни титры. Уже вторые, что ли? Но если стрим еще один будет, я буду, но не весь. Я весь. Ну, я как получится. Хорошо, тогда будем сейчас закругляться с этим стримом. Точно, его же тоже паук укусил где-то. Да-да-да. Я тоже видел этот момент. Так что, вот следующая полуигра, я бы это даже сказал, какая-то полуигра. Это не то, чтобы прямо еще один отдельный Человек-паук. Это такая... Я бы назвал его вообще DLC к этой игре, но из него сделали прям отдельную игру. Так что можно сказать, что типа DLC, типа отдельная игра. Вот следующая часть будем проходить за него. А уже через него будет уже второй Человек-паук, который когда-то там будем проходить. Так, ладно, пропускаем, а то это долго будет. Интересно, будет еще одна сцена после титров? Будет. Мы были так близко. Но я не отступлю. Я найду лекарство. Найду. Это отсылка на вторую часть. Люблю тебя, сын. Кто-то там просил Венома? Вот вам Веном. Только не сейчас, а во второй части. О, и снова привет. Что нам сейчас откроют? Мир. Просто для прогулок. Поздравляем. Главная сюжетная линия завершена, но приключения еще не окончены. Теперь у вас есть возможность менять время суток на научных станциях. Теперь вы можете начать новое приключение на высшем уровне сложности или на режиме новая игра плюс. Либо не надо. Не надо мне новых игр плюс или новых сложностей. Доступен новый костюм. Доступен еще один новый костюм. Сколько вообще их там всего доступно? А, это тот костюм, которым мы финал проходили. И при этом еще вот 9 костюмов каких-то непонятных, недоступных. Может, как раз из DLC они будут доступны. У нас тем временем 49 уровень. Всего одного уровня не хватило до максимального. Ну, как-то так. Рано пишет еще куча новых костюмов, хотя там я не видел новых костюмов. Он мне врет. Где новые костюмы? Все те же самые. Не знаю. Ага, и так сцена за сценой. Ну нет. Ну нет, все вот. Теперь точно конец. Теперь точно все сцены закончены. Всем привет. Привет, TMX. Идем на платину? Нет, идем в DLC. Кстати, прохождение кампании 85%. Слева внизу. Основной кампании. На момент финала вот такой у нас результат. Еще какой-то монстр. Это сын вот этого дядьки с картины.
по совместительству Веном, по совместительству отсылка на вторую часть. Так. Что за антиок? Антиок? В смысле? Есть голый Человек-паук? К сожалению или к счастью, нет. Разве что моды, наверное. Но был момент, когда... Да, один момент был, когда он был в трусах. С Человеком-пауком тоже. Вот это сюрприз. Нет. Я сейчас с компа, так что уйду, чтобы с телефона подключиться. Окей. Гарри Осборн. Он самый. Ну, там костюм называется антиок. А, костюм? Пофиг уже на эти костюмы. Все, давайте на этом прощаться. Финал оригинальной игры сегодня посмотрели. Титры посмотрели. Стоп. И с оригинальным сюжетом на этом все. Отправляемся в DLC, в первое. Их там будет 3, как я уже говорил. Но прямо сейчас, как я уже сказал, стрим прошел-то довольно мало времени, поэтому я не против еще один стрим запустить. Да. Ой, как громко. А на этом спасибо всем, кто заходил на этот стрим, кто активничал в чате, кто, может, смотрел или слушал молча в чате, не писал, кто ставил лайки. Прощаюсь с теми, кто покидает меня сейчас, и кто на следующий стрим, который будет прямо сейчас, в DLC, который уже не придет. Вам тогда пока, спокойной ночи. А те, кто придут, до скорой встречи. Сейчас я к вам вернусь. А с оригинальным Человеком-пауком мы прощаемся. Еще раз всем спасибо. И, кстати, тем, кто в записи это будет смотреть, тоже вам спасибо. Все, всем пока.